Всем ассаламу алейкум, исән мәсез кадерлі дуслар. Осталось считанные недели до начала очередного священного месяца Рамадан, и много вопросов поступает мне как действующему спортсмену, бойцу по поводу тренировок Рамадан. Тренируюсь ли я, и если тренируюсь, как тренируюсь и так далее. На самом деле очень важный вопрос, потому что когда я был помоложе, этот вопрос никто не задавал, и на самом деле и мы такие вопросы не задавали, и, наверное, некому было отвечать, потому что сами люди не знали. Но сейчас с каждым годом мы все, не хочу сказать старше, взрослее и понимаем, что важность умных, грамотных тренировок, она очень важна. Почему? Даже элементарно, вот брать пару лет назад, это был живой такой пример. Последние 10 дней Рамадана мы делали с тренером физические упражнения в жим лежа. И я порвал там перед боем буквально за 1,5 месяца грудную мышцу порвал. И вот с тех пор я максимально аккуратно стараюсь Рамадан беречь себя, особенно последние 10 дней. Потому что первые дни, первая неделя, она такая еще, как я называю, притирочная. У тебя еще и в организме много витаминов, элементов сохранилось с обычной повседневной жизни. Ну и последний день они такие уже, человек начинает и по витаминам подсаживаться, так скажем, иммунитет уже подсаживается, потому что должным образом уже желудок маленький, ты все равно уже не ешь очень много. Потому что в первые дни ты все равно как стабильно, как должен, рацион стараешься держать. А последние уже 10 дней, наверное, бывает даже на сухур, на утренний прием пищи ты встаешь, максимум там воду выпьешь и ложишься спать. По тренировкам, что я советую, если брать именно единоборца, нужно на самом деле максимально убирать, знаете, спарринги, тяжелые спарринги, потому что вот они очень сильно, так скажем, знаете, высасывают из организма все твои ресурсы, и удары по голове на фоне обезвоживания, они как бы, дают о себе знать, такие последствия бывают. По себе что скажу, я в последнее время делаю пару силовых в неделю, пару силовых, опять же, тренировку у нас занимает час 15. Если мы работаем в парах или борьба, то она максимально такая лайтовая, как называется, мы чисто отрабатываем. Без спаррингов, если спарринги делать, то только больше так, над защитой поработать, над атакой поработать, без всяких, как говорится, да, у нас любят и говорить, рубок. Опять же, по сухуру я стараюсь воды, естественно, много выпить, но опять же, оказывается, тоже неправильно напиваться водой именно на сухур. Почему? Потому что ты за ночь все равно, как бы не звучало, раз 5 пойдешь в туалет, и как бы этой воды не останется. Нужно в течение дня стараться. Не в течение дня, а вот с ифтара до сухура стараться в течение вот этого, сколько там промежутка времени, стараться побольше пить, а не в последние там минут 5, как мы это делаем. Углеводы, естественно, сложные. Постараться обходить без сахара. Постараться без сахара. Ну, естественно, на сухуру меньше соленого. Почему? Потому что потом целый день будет проблема, будет хотеться пить. Ифтар. Обязательно белок, там мясо какое-нибудь. Желательно, да, если уж по-правильному говорить, там вареное, пареное, но мы же любим все жирное. Углеводы обязательно сложные, я не знаю, там гречка, макароны. Все, знаете, у нас очень плохо относятся почему-то к гречке, но для спортсмена я считаю, что это вообще в приготовлении 5 минут. Даже если ты холостой или молодой, или себе рядом нет, сварил, очень удобно. Грудку и обязательно очень много клетчатки. На самом деле в нашем рационе у татар особенно очень мало клетчатки. Если брать, например, наших братьев Кавказа, у них очень много клетчатки, потому что у них каждый прием пищи начинается с зелени. Это хорошая привычка, и нужно, в принципе, ее в рацион вносить как бы. Ну и не забывать про витамины. Почему? Потому что нужно поддерживать организм витаминами извне, потому что сейчас и проблемы с качеством продуктов и так далее, поэтому витамины обязательно. В общем, что, подытожим, берегите себя, тренируйтесь умно, не перепахивать. Этот месяц для поклонения, для поста, это не месяц там готовиться к тому, в моем случае к боям и так далее. Нужно умно поддерживать форму, а потом уже после Рамадана уже делать, что хотите. Часто задают вопросы по поводу боев Рамадан, да, предлагают или не предлагают. Да, предлагают часто, но, слава богу, так получилось и получается, что мы отказываемся от этих боев, потому что Рамадан, этот месяц поклонения, да, и поста, он не создан для этого. Мы созданы, чтобы поклоняться. Естественно, у нас Рамадан месяц – это приоритет. После Рамадана
Да, вот, например, сейчас Мавсарову Евлоеву, да, дали бой на, по-моему, через 2 или 3 дня после Рамадана. Но это тоже тяжело. Ему придется в Рамадан, как говорится, упахиваться, потому что тут вариантов нет. У него через там 2 дня после окончания поста у него будет бой. Но в Рамадан мы стараемся отказываться, потому что, еще раз повторюсь, мы созданы для поклонения, поэтому Рамадан в любом случае он на первом месте. Мы отказываемся от боев вместе с Рамаданом. Татарскому штабу молодежи, что я скажу? Не забывать, кто мы татары, гордиться этим, во-первых. И во-вторых, не забывать свою религию, потому что это фундамент. Если не будет фундамента, дом разрушится, к сожалению. Поэтому, ребят, изучайте свою историю, историю татар и обязательно религию. Это основа.